Ну и снова здравствуйте. Вы уже посмотрели нашу утреннюю проверку от 22 июня. День продолжается. Отработал сегодня. Рабочий день позади. И сейчас у нас крайняя, последняя проверка весеннего сезона. Все, закрываем сезон продольников. Кто давно на канале, они уже знают, что закрытие одного сезона — это означает открытие следующего. Все верно. Следующий сезон будет у нас рыбалка на спиннинг, рыбалка на хариуса, возможно. Сегодня, кстати, видел уже первый всплеск хариуса. Прямо возле лодки плескался. Просто времени не было. Не стал пробовать, не стал травить душу, так сказать. Всему свое время. И прежде чем начать проверку, крайнюю проверку продольников, почитал комментарии, хочу немного пояснений по поводу вообще этой рыбалки на продольнике и все такое. Рыбалка на продольнике в основном у нас или ранней весной, или поздней осенью, когда холодная вода и когда она большая. Когда другими способами поймать рыбу практически невозможно. Если только в заводях где-то сеточку поставить, то можно, да. Это когда нет берегов. А когда вот так вот уже берега открылись, глубина мелкая, продольники обычно народ уже поднимает. Можно начинать рыбалку сразу после ледохода на червя. Тогда можно поймать налима. В этом году мы немножко опоздали с холодной водой. Во-первых. Во-вторых, очень долго вода была маленькая. Начали рыбалку по малой воде. И потом уже, когда она начала подниматься, большая вода была, налима не было. Я так думаю, потому что холодной воды уже не было, вода загрелась. Обычно попадает сразу после ледохода первую неделю, дней 10. Потом налима видим мы редко. Удивительно почему-то, один маленький налим попал и все. В принципе, если вы посмотрели, сами все видели. Ничего страшного, оставим это дело мы на осень. Осенью вода будет холодная. Сделаем на налимов специальные продольники, крупные крючки, крупные двойнички. На крупных живцов будем ловить налима. Прошлый сезон половили неплохо, были достойные экземпляры. Можете посмотреть в плейлисте закидушки, продольники, осенний сезон. Налима мы половили неплохо. Так, и еще один вопрос. Почему, спрашивают, после того, как я поднимаю груз продольника, лодка стоит на месте, не плывет? Кто внимательно смотрит, он, конечно же, понимает. Лодка у нас вот так вот стоит на якоре. Лодка стоит на якоре. Вот у нас, скажем, продольник, да? Сейчас покажу, как это все делается. Просто кому-то это все понятно, а кто-то, народ спрашивает, мы отвечаем. Лодка стоит на якоре. Заводим мотор. В плаще немножко неудобно, но ветерок прохладный, сегодня был дождь, немного неудобно. Включаем заднюю скорость. И прямо на якоре подъезжаем к продольнику. Вот так. Выключаем мотор и берем продольник. Якорь у меня не кошка, якорь у меня 2 трака от гусеницы. И они задним ходом просто идут по песку, по камням. Главное, чтобы не было крупных валунов. Они, в принципе, не цепляются никуда. Естественно, якорь кошка здесь, не катит, скажем так. Все, достали первый продольник, вернее, еще поймали бутылочку. Поднимаем груз. Все, ее лодка, естественно, стоит на месте. Так, груз подняли и проверяем.
Видим окуня, чувствуем натяжку. Видим, что живцов нигде на крючках уже нет. Все говорит то, что сезон продольников уже закрыт, заканчивается. Вон окунь, второй окунь, и там идет язь, и еще один язь. Два язя идет. Раз, один здесь, один здесь. И второй здесь. Вот так вот. Два окуня, два язя. Как-то вот так, друзья. Янскадан. Крайняя проверочка. Можно, в принципе, ловить. Рыба ловится. Но сегодня, тем более, едем в поселок. Ну, есть дела. Вода падает. Немножко надо сейчас поработать. И потом будем заниматься уже другой рыбалкой. Порыбачили на славу. Опа. Грех жаловаться. Язя немножко половили. Сейчас с последних уловов обязательно сварим консервы. И обязательно одну партию консервов или две, как там получится, отправим ребятам, нашим ребятам, которые сейчас воюют с натовскими шестерками. Все. Так, где-то у нас еще один есть окунь был. Будем ловить окуня на спиннинг. Вот, первый продольник. Два окуня, два язя. Так, здесь у нас тоже есть натяжечка. Здесь у нас даже один малек остался. Так что вот он идет, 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 идет. Идет, язёк качается. Вздыхает на ходу. Ой, лесочка кончается. Сейчас и сачок я попаду. Ну и попал. Попал. Вот так вот. Если вы заметили, у меня нет ведра с живцами. Продольники я не наживляю, потому что сегодня вечером проверить я не смогу. И чтобы просто не портить рыбу, чтобы окуня, которые будут попадаться, они будут дохнуть. Ни себе, ни людям. Вот по этой причине я не наживляю. Потом приедем завтра и соберем все продольники до следующего сезона. Так, здесь у нас что? Здесь у нас есть окушок, и также идет язёк. Идет спокойно, но это обманчивые.
Спокойный, как удав. Спокойный, как удав. Спокойный, как удав. О, он просто притворялся. И такой вот окушок. Все. Не пусто. И то хорошо. Как мы видим, рыба ловится. Ну, раз решили поднять, значит будем поднимать. Мелко-мелко. О, вижу окуня. Вода совсем уже обмелела. Натяжка есть. Походу там кроме окуня еще что-то есть. Окуня вижу. Еще один окунь и еще 3 окуня. Окушарики. Полосатые. О, пошел скручивать, блин. Мелочь пузатая, блин. Тоже неплохо. Опа. Так, что-то утянуло на середину язь. Язенький. Тут даже пара живцов есть. Так. Пришел. Милости просим. Опа. Двое. Блин, эта пара крючков уже не раз дуплета давала. То 2 язя, то окунь с язем. Так получилось, видать, оборванный продольник нацепил крючок, и 2 крючка рядом с друг другом. И частенько уже заметил, вот так вот парочки попадают. Это вообще забагрился. Раз, 2. Что-то запуталось все. Нормальный консервный размер. Так. Так. Что у нас там? Что-то в конце есть не крупные. Да нет. В принципе нормальная. Походу это язь. Так. Да, это язёк.
Сейчас попробуем его достать. И там еще окушок на последнем. Тарам-та-тарам-тарам-тарам-та-тарам. Раз. Два. Так что у нас крайняя проверка. В принципе, пока идет нормально. Блин, глубины вообще нету. Смотрите, вон. Вижу дно, тут меньше, чем полметра даже. Так что, если бы даже мы продолжили рыбалку, нам пришлось бы вытаскивать метров на 50 ближе к середине, чтобы хоть какая-то глубина была. Окунь. Окушок. Так, там еще что-то у нас дергает. И судя по потяжкам, это язь. Так. Где ты? Пока не вижу. Подошел к лодке. Опачки. Вот так вот. Спокойненько. Без всякой суеты. И он в ведерочке. Янцкадан. Опачки. Колесико. Колесико. Что-то есть, но не крупное. Окусок. Окусок, да, окусок. Малюсенький-то окусок. Так, что-то есть. Язь. Но этот буйный. Сейчас попробуем с очком, пока рябит. Может быть, не заметит, да. Есть язь. Есть. И все. Один красавчик язь. Один. Что-то ругается еще. Что-то ему еще и не нравится. О, еле-еле держался. Чуть-чуть бы и тебе повезло. Ну, сегодня не твой день. Будешь красоваться в консервах, друг. Все. Так. Это что там такое? Хорошая натяжка. Это окунь. Но там не окунь натягивает. Там что-то... Язь. Раз. Там еще что-то есть. Еще один язь.
что-то непонятно запутано. Крупный яйцами идет. Давай сначала с этими разделаемся. Ох ты, как он дергает. Эти два не крупных. Эти два не крупных, а там хороший идет. Там идет хороший. Запутал что-то весь продольник. Здесь еще. Ну куда ты? Этот уйдет. Подлодку затянул. Не ушел, не ушел, потому что не ушел, потому что он мой. Энскадан. Молодчина. Красавчик. Энскадан. Ну вот. Даже очень неплохой улов у нас получился. Но в принципе, как обычно. Если раньше было около 10 килограмм, то сейчас в последнее время 6, 7, 8 килограмм. Ну и оп, последний продольник. Последний продольник, крайний, или как там его, весеннего сезона. Ну давай налима, а то мы налима в этом году так и не видели. Навряд ли, конечно, и такую теплую воду попадет налим, но нет, налима нет. Зато есть язь. Пока есть. Вот он идет. Идет, красавчик, идет. Тела. Вот так вот. Молодец. Молодец, Шон Бибан. Крайний язёк весеннего сезона. Ах, красавец. Ну вот. Подводим итоги. Подводим итоги сначала этой проверки. Ну, здесь у нас, как обычно, около 7 килограмм, наверное. 6, 7, 8 в последнее время. Если мы раньше начинали, вот такой улов у нас был, сейчас в 2 раза меньше. Но не пусто, и то хорошо. Очень даже неплохо. 2 таких улова. Но, в принципе, для одной партии консервов, 15 банок пол-литровых, надо разделанного в кусочках язя 7,5 килограммов. Так что, если здесь около 7, то надо еще столько же, чтобы получилось 7,5 кусочками язя. У нас заморожено, я так думаю, на пару загрузок автоклава консервов мы банок 30, я думаю, мы сделаем. Ну а дальше будет у нас совершенно другая рыбалка. Спиннинг и все такое. Вы это все сами увидите. Ну а давайте теперь подведем общие итоги. Вкратце я отмечаю, сколько ловил. Там где-то 106. Ну, если вот это приплюсую, где-то около 170 килограммов я поймал за сезон. Это вся рыба. И язь, и окунь, и ну все, что было, я прихожу, взвешиваю, записываю. Как-то привык вести учет. Если в среднем за сезон я ловлю около 200 килограмм, я, получается, около 30 килограмм даже не доловил. Но вы сами видели, были перерывы с 5 по 13 я не ловил. Работали, потом еще перерыв на 3 дня. По большому счету я ловил-то, ну, 10 дней, не больше. Кое-кому я успел, правда, надоесть своими роликами по продольнике, судя по комментариям. Ну, что есть, то есть.
и как изменилась наша природа. Если помните, когда был первый ролик в конце недели 3 назад, в конце мая, тут все это было под водой, кусты были у нас голые. Ну вот и утро. Прошло часа 3-4, наверное, после установки. Ну, где-то 3, где-то 4. Первая проверка. Так. Ну и кто-то пока дергает. Раз. Там еще что-то идет. Два. И еще что-то там идет. Опа. 3. Вот так вот. Первая проверочка. Янскадан. Все получилось. 3 азия. Вот таких вот. От Янскадан. Ну вот, друзья, вот это рыбалка, я понимаю. Прошло часа 3, и сразу же на первом продольнике вот 3 озечка. Это говорит о том, что рыба ловится. А если рыба ловится, значит мы ее будем ловить. Раннее утро, тишина. Деревня рядом, так что будем говорить шепотом. Холодина, минусовая температура. Настроение начало есть, продолжение будет. Черви прилипали к лодке, была минусовая температура, когда при установке у нас. И теперь лето в разгаре. На севере у нас очень быстро все меняется. В этом году у нас лето пришло поздно, но сейчас тепло и вода падает быстро, и глазом моргнуть не успеешь, оно пролетит махом. Так что надо успеть многое. Но я так думаю, сельхозработы сельхозработами, но день рыбака — это железно. Ну, раз 5, я так думаю, а может и больше, дай бог, но у нас получится съездить. Но если мы съездим, это постараемся все заснять и показать вам. Так что надолго, надеюсь, не прощаемся. До новых встреч на канале Коми Рыбак. А весенний сезон продольников закрыт. Скоро новый сезон, и мы это увидим. Всем пока. Нет пройдет теплоход, выльтелочка дечеш, горд пристани чечас, лещин ясатыца пилот. Выльтелочка дечеш, горд пристани чечас, лещин ясатыца пилот. Рыдколины волы, метедник и джола, не бакин я свидишлены, кать чорнит не сикет, и абузев щекит, но мила кого.
рушлив легких, ке чорніх несике, і абузище.